Друзья, еще одно классное решение для вашей квартиры. Это паровой камин. Он добавляет атмосферы и очень прост в обслуживании. Очень прикольная вещь этот камин. Он встраивается в подвесную тумбу, занимая половину места где-то тумбы. В вечернее время он действительно создает атмосферу в квартире, но днем он может работать и просто увлажнять воздух. Самое важное, воду в него добавлять из фильтра, чтобы там у него форсунки не забились. Также он может добавлять звук, потрескивание на разные шумы. Можно менять цвет, можно сделать дискотеку, которая будет, допустим, Алису включили песню, и он будет под нее там разный интенсив показывать. Очень классное решение для создания домашнего уюта, как очага. Классные вечера можно проводить вот в компании с семьей под такой шум и огонек.